Я в очередной раз хочу поблагодарить весь депутатский корпус за ту колоссальную работу, за то напряжение при принятии решений по медицине. Я 25 апреля был у губернатора. Мы обсуждали вопросы, проблемные вопросы по городу. Я попросил Михаила Марковича еще раз поручить Игорю Михайловичу Шорме выслушать точку зрения города и точку зрения района по вопросу реализации нашего решения. 4 числа, 4 мая у нас была комплексная комиссия СОБУ Здраво под руководством начальника области здравого голосования. Александра Викторовича, где мы получили абсолютно позитивное заключение о по принятом решению. Мы еще раз определили полевые точки, а полевая точка одна. Мы, к огромному сожалению, не нашли места в центре города для размещения семейных врачей на этом этапе. Для того, чтобы снять вот напряжение, которое на сегодняшний день еще есть где-то 3000 людей, которые в центральной части города, которые ну, традиционно исторически привыкли обслуживаться в городе. 15 -го числа. Завтра мы должны окончательно встречаться по. Я высказал о том, что я буду еще раз обращаться к Илону Садиновичу с просьбой предоставить нам половину поликлиники для такой работы. Я наметил встречу поручение опять губернатора э -э, с Собчаком Виктором Николаевичем и в очередной раз задам вопрос о передаче или о перспективе передачи э -э, железнодорожной поликлиники на баланс вода. Для того, чтобы мы такой вопрос с вами медицинский довели до ума и решили его в комплексе и сняли его на дом. Я не хочу говорить о перспективе. Сегодня миллион двести мы имеем по решению Сессии областного Совета на социально-экономические и развитие поликлиники. Мы уже сегодня реконструируем первый этаж, для удобства седьмого этажа на первый, если не ошибаюсь, детский, дет, дет, детский врач. Да? Еще остается под реконструкцию. Место для на первом этаже место бассейна тоже определимся со специалистами посоветуемся, если дай бог будет возможность то вот, э, физиотерапевтическое отделение желательно оставить. Но если такой возможности не будет, значит будем его реконструировать. И опять первый этаж э, инфраструктурно э, реорганизуем Поэтому в ближайшее время мы, ну, скажем так, ряд мероприятий, которые наметили убежден в том, что доведем до логического завершения. Это информация рабочая, поэтому если будут дополнительные решения, я вам о них сообщу.